Вот так провожали трибуны Георгия Лория из сборной Грузии. Победный матч против Фарерских островов 1-0. Что было в этой игре и вообще, почему о ней стоит поговорить, узнаете совсем скоро. Погнали! Друзья, всем привет из солнечной Испании. Давайте начнем наш выпуск с такого короткого превью, что ожидает в ближайшее время вас на моем канале. Давайте начнем, наверное, с Хвичи Кварацхелии. У меня уже вышло немало выпусков про финал Лиги Чемпионов, но вы не поверите, это еще не все. Был короткий выпуск про матч Хвичи Кварацхелии, был большой влог из Мюнхена с мнениями разных болельщиков, был выпуск про возвращение ПСЖ в Париж и что там вообще происходило после этого, и впереди еще будет один выпуск про мнение футболистов Хвичи и других разных футболистов, ПСЖ и даже Интера о прошедшей игре. Не все я успел еще сделать, но это обязательно будет, поэтому, друзья, подписывайтесь, ждите новых выпусков. Ну а что ждет самого Хвичу в ближайшее время? Кто-то подумает, отпуск, ну заслужил парень, ну сколько он поработал, пришел к мечте. Нет, друзья, никакого отпуска не будет, потому что впереди клубный чемпионат мира, и ПСЖ там принимает участие. Команда Луис Энрике проведет свой первый матч против Атлетико Мадрид, которому, кстати, в Лиге Чемпионов проиграли. И вот то поражение могло очень осложнить шансы ПСЖ на выход из группы, вот из этого общего этапа. Но, в принципе, оно осложнило, потому что ПСЖ потом выиграл оставшиеся игры в концовке, и все было хорошо. Но наверняка осадочек остался, и Атлетико Мадрид захочется обыграть. Что такое вообще этот клубный чемпионат мира? Там будет 8 групп по 4 команды, и вот в одной из таких групп будет играть как раз-таки Пари Сен-Жермен. Вот первый матч против Атлетико Мадрид, потом еще будет матч против Сиэтл Сандерс и команды Ботафого. Вот такие интересные, необычные соперники, против которых Париж сыграет и против которых, я надеюсь, сыграет Хвича Кварацхелия. Пишите, стоит ли стримить мне во время этих матчей. Конечно, я в Америку не поеду, извините, я пока не так богат. Вот. Но если вы отправите донат, может быть, постепенно и насобираю на чемпионат мира, на котором, надеюсь, Грузия тоже будет играть. Пишите, стоит ли стримить с этих матчей, смотреть их в прямом эфире вместе с вами, и я постараюсь прислушаться к вашему мнению. Но что касается молодежной сборной Грузии, она проиграла перед стартом молодежного Евро в Словакии, на который я обязательно тоже поеду, поэтому это очередной повод для вас подписаться на канал. Проиграли Румынии 0-1, какой-то нелепый, на мой взгляд, вообще дурацкий гол, но состав был экспериментальный. Грустная новость, что Саба Гагличидзе в итоге не сыграет за сборную Грузии молодежную, и не знаю по какой причине, вроде бы он особо не играл, но вот так. Но хорошая новость, что Саба Сазонов как раз-таки вернулся после травмы крестообразных связок и сыграл свой первый матч. Я игру не смотрел, признаюсь. Ну, давайте пока вот из этих товарищеских матчей больших выводов не делать. Эта игра была товарищеская, надо было что-то попробовать. И состав, конечно, был приближен к основному, но я думаю, какие-то изменения определенно последуют. Напомню, у сборной Грузии будет 3 матча на групповом этапе. Здесь классическая схема, как это было в Грузии во время молодежного Евро. 4 группы, из каждой группы по 2 команды выходит. И вот Грузия сыграет с Польшей, потом Португалия и Франция. Вот опять Португалия, с которой играли уже и на молодежном уровне, и на взрослом. И оба раза, кстати, выиграли по 2-0. Вот почему бы опять не выиграть? Но это будут интересные матчи. Я обязательно буду делать репортажи, влоги с этих игр. Буду смотреть, кстати, их на грузинской трибуне. Поэтому, друзья, не пропускаем. Будет очень интересно. Ну, во второй части хотелось бы поговорить, собственно, про матч Фарерские острова сборной Грузии. Товарищеский матч, который, наверное, по афише и по содержанию не был таким ярким. Все мы хотели каких-то сильных соперников, но сейчас я думаю, что Грузии стоит выдохнуть как-то перед решающими матчами. Я напомню, что отбор на чемпионат мира начинается в сентябре, и вот за 3 месяца будет 6 матчей, и Грузии нужно хотя бы 2-е место занять. И вот старт будет мощным, потому что Болгария и Турция на своем поле. Если взять 6 очков, то будет все очень прекрасно. Ну а потом выезд в Испанию и в Турцию, и вот там уже будет сложно. Ну и в концовке тоже будет дома Испания и на выезде Болгария. Вот такое расписание, такие матчи. И, ну что сказать, давайте пожелаем удачи сборной Грузии. А сейчас поговорим про Фарерские острова и Георгия Лорию. Во-первых, спасибо, что вы со мной. Пожалуйста, отправляйте донаты, вся информация есть в описании, в закрепленном комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Очень много просмотров и очень мало подписок. Друзья, давайте развивать вместе канал. Грузинский футбол достоин того, чтобы как можно больше людей о нем знали.
Ну, вы видите, что ажиотаж, как обычно, был немалый, флаги, но, к сожалению, вот трибуны были не так заполнены, как хотелось бы. И, конечно, есть сомнения, стоило ли проводить такой матч на стадионе «Динамо», стадионе имени Бориса Пайчадзе. Вы видите, очень много свободных мест, но, наверное, все-таки ожидания от матча были изначально другие. Прощание с Георгием Лори. Не до конца было понятно, в каком составе будет сборная Грузии, когда этот матч планировался, будут ли все сильнейшие или нет, но в итоге мы видим, что нет не только Хвичи, Чеквитадзе и других звезд, уже прямо скажем, грузинского футбола, но нету, например, и Буду Зивзивадзе в составе, Георгия Заря, которые по причине травмы эту игру пропускали. Но зато помимо прощания с Георгием Лори в этом матче еще был другой интересный дебют, о нем мы чуть-чуть позже скажем. Но пока давайте посмотрим, как игра начиналась. У сборной Грузии были моменты с самых первых минут. И, в общем-то, вопрос забитого гола, это был вопрос времени. Он случился совсем быстро, уже в первые 10 минут матча. Георгий Гулиашвили навесил, Лочашвили пробил, видите, головой. Вратарь Фарерских островов не добрался, счет стал 1-0. Ну, кстати, давайте еще пару слов про состав я скажу, сейчас он на ваших экранах. Ну, вы видите, что Георгий Лори, наверное, да, самый опытный в этом составе, но здесь появился и Гулиашвили. Лочашвили, в общем-то, скорее игрок основы, наверное, если можно так сказать. Гвилисиани здесь был. Ну вот состав скорее такой экспериментальный, я бы, наверное, сказал, далеко не основной. Ну а когда Саньолю, в принципе, проверять еще резервы этой команды и как-то экспериментировать. Ну, Фарерские острова, в общем-то, оборонялись, отбивались. Из того, что я видел, не скажу, что были прям какие-то существенные моменты у чужих ворот. Ну, Георгий Лори все равно сыграл на 0, и вот знаете, было два ярких события в этом матче, кроме забитого гола и, собственно, победы сборной Грузии, хотя, наверное, это прям ярким событием не назовешь. Но на 80-й минуте на поле появился Саба Харибашвили, который, представьте, он родился после того, как Георгий Лори дебютировал за сборную Грузии. Это, мне кажется, такая уникальная история. И вообще он стал дебютантом самым молодым в истории сборной Грузии в возрасте 16 лет и 251 дня. Извините, если количество дней, может быть, немного перепутал, но это, безусловно, рекорд. И вот представьте, Лори дебютировал в сборной в мае 2008-го, а Харибашвили родился, он просто появился на свет в сентябре. И действительно, это уникальный факт, вот такой уникальный матч. Ну, Лори наградили перед стартом игры такими памятными подарками в честь вот такого завершающего матча. А Саба Харибашвили вот 10 минут вместе с Лори поиграл, ну и потом Лори уже тоже заменили на 90+, уже в добавленное время. Конечно же, аплодисменты. Давайте посмотрим, как это было. Вот так Лори ушел, и, в общем-то, в концовке матча ничего яркого больше не было. Потом был финальный свисток, и Лори поздравили еще раз уже всей командой в центре поля.
Вот такая игра. Здесь, наверное, стоит добавить, что у сборной Грузии еще матч против Кабо-Верде в Кутаиси. Вообще такая экзотика, да, играть будет в Кутаиси, приедет Кабо-Верде. Не знаю, в каком уж там составе будет сборная Грузии. Ну, будет интересно наблюдать, тем не менее. Надеюсь, что мне тоже получится сделать небольшой репортаж с этой игры. А в заключение давайте послушаем еще мнение грузинских футболистов о прошедшей игре. Конечно, забить за сборную – это большая радость, и, конечно, я очень счастлив. У матча была двойная нагрузка. Это была последняя игра Лория, в которую я внес свой вклад. Лория так и хотел, чтобы матч закончился с таким счетом. Мы с ним говорили об этом перед игрой. Я очень рад, что он счастлив и завершает карьеру таким счастливым. И, конечно, очень важно побеждать в каждом матче. Это была моей детской мечтой. Об этом моменте я мечтал все детство. Все, о чем я мечтал, было у меня перед глазами, когда я выходил на поле. Это чувство было незабываемым. Я рад и благодарю тренеров и футболистов, которые были рядом со мной в это время. Рад, что мой дебют в главной сборной состоялся. Период адаптации прошел хорошо, потому что в команде семейная обстановка, все очень хорошие люди, все меня поддерживали в это время и на тренировке, и не только. Мне вообще не составило труда адаптироваться. Тренеры тоже очень хорошие люди, и они мне очень помогли. Для меня было очень трудным начало, но потом, когда столько людей начали скандировать мою фамилию, я почувствовал себя как в старые добрые времена. Я горд, что мне довелось столько лет носить футболку нашей страны, и сегодняшний день был как спектакль, поставленный моими родителями. Я очень горжусь, потому что носить майку сборной Грузии и быть таким любимцем среди грузинских болельщиков – это самая большая мечта, какая только может быть у грузинского футболиста. Еще раз большое спасибо Грузии. Так как сейчас я тут, кажется, что это никогда не закончится, но 17 лет так пролетели, что кажется, что я пришел только вчера, и вчера был мой первый матч. Хочу всем сказать спасибо, что вы здесь, все вместе. Если кого-то обидел, хочу извиниться. Дам один совет. Когда тебя так любят в твоей стране, это, наверное, самое большое счастье и признание. Любовь, которую я сегодня почувствовал, не сравнится ни с какими титулами в других странах. Сколько бы лет и игр вам не довелось провести, всегда выкладывайтесь за страну до конца. Тогда это чувство будет и у вас, и вас будут любить так же, как сегодня меня. Вас и сейчас все любят, но последний день, последний танец – это все-таки совсем другое. Мне трудно это описать словами. В общем, огромное спасибо еще раз всем и удачи. Друзья, вот такой выпуск. Надеюсь, что вам было интересно. Попытался собрать тут основные новости и в то же время не забыть про матч Грузия-Фарерские острова. Но, повторюсь, еще много интересного у меня будет из европейской поездки. Я сейчас в Испании, буду в Словакии. Разные интервью, разные инсайды. Подписывайтесь на канал, отправляйте вашим друзьям. Если вы русский не понимаете, ставьте грузинские субтитры, они здесь есть. Есть и испанские субтитры, и английские. В общем, смотрите про грузинский футбол. Так много информации, как на моем канале, нет нигде, заверяю вас. Поэтому до новых встреч и нахвамдис.